Мама, Луна приехала. Луна. Ой, говкучка. Луна. Настя привезла нам Луну. Сегодня понедельник. Настя еще у нас. Ей еще сегодня не нужно в универ. То ли у нее онлайн сегодня лекции, не знаю. Но она уже сегодня уедет, потому что завтра ей уже нужно. И Луна все эти дни, она же ночевала там у Насти в квартире. А сейчас ее Настя привезла, и она вот тут гавчит. Что, солнышко? я боюсь к худому доктору ходить. К какому худому доктору? К которому мы едем. Пошли, мы едем к хорошему доктору, у которого ты в прошлый раз была. Луна, перестань. Аж глухну, так громко ты лаешь. Умочка, красавчик. Провожает нас. Луна, прекращай. Луна. Что за собака, которая просто так лает? Без всяких причин на то. Все, доченька, идем. А вот он не боит, а успокоился и слушается. Иди садись, Машенька. Мы везем Алису опять к доктору послушать, потому что у нее дикий кашель ужаснейший. Давай отойдем, папа подъедет. Давай мне руку. Вот так, вот здесь стой. А то там машинка перекошена стояла. Ох, и холодно сегодня, слушайте, 12 градусов. Ну, у соседей собаки тоже лают очень часто. И ночью бывает. У нас же тут у всех частный сектор, у всех собаки. Сама сядешь? Молодечек. Кость, курточку сними, и, наверное, она запарится в машине. У нее же там еще кофта теплая. Давай просто расстегни. Ну, расстегни. Но мне кажется, что все равно она так вспотеет, пока мы доедем. Доктор довольно далеко находится. А в машине довольно тепло. Не сказала еще, что мы едем. Бабушка хотела с нами поехать. Вы слышите, какой кашель? Надо обязательно слушать ее. Ночью вообще так хрипела и среди ночи кашляла постоянно. Поэтому... Вчера, когда я спала и проснулась, и была вся сопля. Да, я тебя сморкала. Да, солнышко. Но зато у нас сегодня утром 36,5 температура. А до этого 2 дня было 37,8. Ну, такая, 37,6-37,8. Вот, поэтому, возможно, мы пошли на выздоровление. Да, солнышко? Все, что врач прописывал, мы все делаем, все выполняем. Ручку убери, ручку. Сейчас позвоним бабушке. Костя не брала свой телефон. Набери ты маму. Скажи, что мы уже в машине ждем. Алисочка, напомни мне купить порошок стиральный. У нас закончился. Хорошо? Когда от доктора выйдем, скажем, мама, надо в магазин купить стиральный порошок. Угу. Да. Спасибо. Не забудь, напомни мне. Да. Я уже чуть подуспокоилась. Ночью думала вообще, что у Алисы там уже воспаление легких. А сегодня с утра температуры нет. И, в принципе, она с утра прокашлялась. Кашляет не так уж и часто. Все, мы приехали к доктору. Сюда, Лисеночек, побежали. Давай ручку. Прямо впритык приехали. Мы тут с Лисеночком ждем. И здесь вы видели Скай с крылышками. Идем. Идем. Скажи здравствуйте. Здравствуйте. Дыши. Давай. Дыши сильно. Дыши ротиком, хорошо. Вот такой кашель. Дыши. Не балуйся, просто дыши. Ротиком. Дыхай. Дыши, дяде надо, чтобы услышать, чтобы ты дышала. Отлично. Вологий хрипи, сухий свитяч. И сухие вологи. Открывай, покажи. Умница. Горло хорошо. Мы уже вышли от доктора. У Алисы есть сухие хрипы и влажные хрипы. Какие-то свистящие. Да. Это говорит о том, что у нее обструкция немножко есть. И сказали, нельзя ей активно не бегать, не прыгать, потому что будет провоцировать спазмы. Вот, надо не допускать бронхоспазмы и надо дать аскорил, ей сразу станет легче. Хорошо, я не буду ни бегать, ни прыгать. Умница. Будем играть в спокойные игры, да?
за столиком лепить, будем книжки читать, на планшете играть. У нас занятий масса дома есть. Правда? Все, идем. Ну подожди, еще надо подождать сейчас. Так, что у нас тут диагноз ларингит сейчас. И я думала, детский лазолон ей давать. Сказал доктор, нет, лазолон может только хуже сделать. Вот сейчас нам подходит аскорил. Вот почему надо ходить к врачу. Никогда нельзя самим брать любое лекарство от кашля, потому что надо всегда слушать, что у ребенка в легких, и понимать, что подобрать. А еще доктор сказал, что горло уже прекрасно. Горло мы уже вылечили. Вот мы пшикали гексоспрей. И горло уже вообще, уже можно не пшикать. А нос лечить надо, конечно. Да? Наверное, поэтому температура и ушла. Обычно температуру горла дают. Чаще всего. Теперь еще бы кашель вылечить. Но это ж не одного дня дело. Да? Мне не нравится, когда я кашляю, когда легкие у меня хрипят. Конечно, не нравится. Ты тогда как монстр разговариваешь, да? Да. Ничего, будешь лечиться. Чаек будем пить. Водички много пить, сказал доктор, надо. Да? И еще сиропчик тебе выписал. Так что все пройдет. Я не люблю сиропчик. Ну, тут уже выбора нет. Никуда не денешься. Любишь, не любишь, лечиться-то надо. Не люблю сироп. И не люблю. И лапка не любит сироп. Лисюшка попросилась опять по листьям побегать. Букет мне хочет собирать. Нет, солнышко, давай мы сейчас поедем. Поедем, зайка. Не собрал кто-нибудь вода. Букет соберем в следующий раз, маленький, потому что мне еще сегодня тоже к доктору. У меня на сегодня запись к невропатологу. Пошли, а ты останешься с тетей Олей, пока я к доктору съезжу. И Хорошо? с Настей. И с Настей, если Настя еще не уедет. Забыла сказать. Вот. Что ты забыла сказать? Мама, пожалуйста, купи из магазина порошок. Порошок мне забыла напомнить купить. Ну, спасибо, что вспомнила, доченька, спасибо. Мы же еще в магазин не заехали, так что я еще успею его купить. Как нога? Да, вроде лучше. Мажешь регулярно то, что выписали? У меня болело колено, Ну, даешь. болело. А чего у тебя колено болело? Ты ударилась? Или из-за той царапины? Просто оно само превратилось и болело, а теперь само превратилось и здоровое. Ты просто ударилась, наверное, где-то немножко коленкой. А вот это что за новый медикал? Где? Я не знаю. Думаешь, я прям все врачебные заведения знаю? Вернулись домой, моя собака меня встречает. А Луна себе там валяется. А Умка подбежал. Зайчик любимый. Хороший. Алёси. И Костю встречает. О, и ты надумала, да? Пришла Луночка. Луночка. Лисюшка просится гулять. Пойду одной, говорит, раз вы не хотите со мной гулять, пойду одной. Алис, пойдем дома погуляем. Тебе тоже сказали лежать. Ну давай я с ней погуляю немножко. Воздух. Сказал ей тоже. Он не говорил лежать, он говорил не бегать и не прыгать, чтобы не провоцировать обструкцию. Ты куда хочешь? Сейчас мама выйдет, Алис. Смотрите, что мы Косте купили. Вот такой бандаж для ноги. Класс. Валенок. Ему теперь легче ходить с этой штукой. Мы с Костей сейчас приехали с эпицентра. Представляете, ездили без фотоаппарата. Мы купили... Ничего не купили. Короче, мы купили, Костя, вот такие болты, замерил вот те полочки, что мы друг на друга поставили, прикрутить, чтобы на Алиску, не дай бог, не упала верхняя. И мы купили вот такую вот, угадайте, зачем, сапку. Что мы будем делать, угадайте. Сапать. Давай, признавайся, что ты будешь делать. Ничего. Ломать ее. Да, Нам палка нужна. это мы купили ради палки, чтобы я занималась ЛФК. Вот она как раз нужной длины. Получается, мы ее не ломать будем? Да ну, Костя, ты мне палку запачкаешь. Не надо. Не надо. Ну, глянь, за одной двор. Гля, увлекся. Короче, мы вот эту штуку открутим и аккуратно где-то положим. А потом, когда надо будет, можно прикрутить.
Когда, как твоя мама сказала, огородик завела. Да-да-да, у меня палка-копалка. Я пришла домой, а Алиса говорит, кто ты? Строитель, сыщик и гонщик. Снять патруль. Строитель, сыщик и гонщик. Вот вам в одном лице. Вот так вот выглядит. У нас очень интересный, насыщенный день. Что ты Проше принесла сегодня покушать? Мороженое. Мороженое для Проши? Ой, игрушечное. Алис, тебе так хорошо видно. Да. Представляете, ничего не получится. Померил вот эту ширину. А потом открываю дверцу, не учел, оказывается, эту вставку. Тут впритык как раз крутить. А если здесь сверлить, то не закроется дверка тогда. Ну да, она будет гайка мешать. Ну, в принципе, вот так можно. Это картонка. Подрезать здесь под А у тебя же есть какие-то вот эти, чтобы фигурно вырезать, там какие-то штуки? Может, ими как-то вырезать? Реально. Есть, но они слишком, по-моему, по диаметру больше. Тут, понимаете, теоретически мы, конечно, могли бы поехать купить еще подлиннее винт. Но практически на Алису уже один раз чуть не упала эта верхняя полка. Аккумулятор сдох, сейчас другой. Не судьба. Теперь аккумулятор разрядился. Короче, Алиса с Костей была в комнате. Я тогда вышла, я не помню, что я делала, попросила, чтобы Костя посмотрел за ней. И я захожу, она, короче, лезет вот туда, за эту полку. Ну, понятно, я полки только поставила, ей интересно, да? И она рукой держится, и полка это уже вот так вот соскользнула. Короче, она могла запросто грохнуться вместе с этой полкой. Ой. Поэтому, конечно, полку надо зафиксировать. Вот а нижняя очень хорошо держится, она прям зажата там, прям крепко. Так вот получилось, я не знаю, я не измеряла эти полочки на море, чтобы они потом сюда подошли. А они прям подошли идеально, потому что даже слегка зажаты, и вот нижняя полка, она вообще не шевелится, то есть, ну, не опасно для ребенка. А вот верхняя, конечно, на нее может упасть. И тут уже все равно какая там будет красота в этом шкафчике, главное, чтобы ребенок не пострадал. А когда постоянно есть такая вероятность, то, конечно, лучше ее убрать. Эту вероятность лучше. Подожди. Это же вот здесь будет видно, а если дальше, то видно не будет. Если дальше глубже ее привинтить, какая разница? Шляпка это будет торчать, видно будет. Мама, Что? у нас задание Что нужно выключить? это. Ты хочешь другую игру включить? Это. Я не понимаю, что там надо выключить, дочь. Нужно вот одежду выключить. Хочешь перейти назад в предыдущий режим? Ну, наверное, стрелочкой вот этой. Нет. Нет? Просто вот что надо выключить. А нет, уже у тебя получилось. Получилось? Удобно тебе в этом носочке? Да. Получается? Ну, туда попало, но я говорю, не достаю. Ну, а как ты распилишь, чтобы она туда провалилась? Чем? Сейчас будем думать, чем. Купила я на свою голову колбасу, вот такую, такая вкусная. Ну, либо я очень большой любитель именно варено-копченой колбасы, либо реально эта колбаса очень вкусная. Ну, прям не могу, все время хочется сделать бутерброд. Вот хлебушек, колбаса и огурчик. Ну, просто для меня это очень вкусно. Вот такой вот бутербродик. С булочкой буду делать, потому что булочка пропадает. Надо ее съесть. Ого, какой толстенький получился. Проковырял дырку. Надо, чтобы шляпка туда проходила. Проходит уже. Вот и картина моя. Это кто? Это малыш. Ребенок. Так, все, Костя сделал. Он прикрутил одну сверху и вторую ниже. И вот здесь вот получилось вот так. А, у тебя здесь зашла шляпка. А здесь провалилась. Внизу такой проблемы. А, там нет такой планочки. А как это так? А, она не закрыта сзади, а верхний шкафчик закрыт. Понятно. Ты чего так рано надумала зубы чистить? Мы же еще спать не ложимся. А? Просто после еды? Опять расскажу.
У нас тут книжка читания вечерняя. В некотором царстве, в некотором государстве, да что там, в нашем царстве, в нашем государстве жил да был царь коронавирус. Почему я все маленький и маленький? А ты заберись внутрь детей, посоветовал ему главный мудрец. Они будут расти, и ты с ними вырастешь. Вирус? Ну да. Слышала, Алис? Вирусу советуют заберись внутрь детей. Да. Видишь, их сколько разных стоит. А это король Это все коронавирус, вирусы. да? Король коронавирус. Да. Короной сидит. Покажи, Костя, как книжка называется. Как мы победили коронавирус, книжечка. Ну, правильно, вирус с короной. Они не будут Царь. расти, потому что ты заберешь у них всю силу, а сам станешь большим-пребольшим, сильным-пресильным. Дело, говоришь, обрадовался наш царь и позвал на помощь всех придворных, чтобы они придумали и подсказали ему, как пробраться к детям. Алис, у тебя сейчас какой вирус из этих? Ты каким вирусом болеешь? Дай-ка посмотрим. Кашлем и вирусом болею. Мне кажется, вот этим. Смотри, какой он злобненький. Да, или вот этим он щекочет тебя усиками в горлышке, и ты кашляешь. Да? Вот он с бородой. Вот Вирус. зеленый с бородой. Понятно. Алиса, зеленый вирус. Вооружены, кто копьем, кто мечом, кто булавой. Лазят по телу, да? И мешают жить. Им же тоже жить хочется. Они пытаются выжить. За счет других Ну да, Так на то они и нечестно. вирусы. так нечестно. Ну так природа устроила. Они тоже жить хотят, и микробы, да. Конечно. Поэтому они в нас и селятся, чтобы выжить. Да. Да. А мы начинаем болеть, и мы говорим, нет вируса, мы вас будем убивать, потому что мы не можем с вами вместе жить. Да, в живых останется Да. кто-то один. Как в боевике прям. Да, это точно. А коронавирус, видишь, какой он сильный. Царь с короной на голове. Да. Да, он очень сильный, его тяжело победить. Папа сказал, что царь очень маленький, не половина. Маленький вирус. А хочет быть большим. Ну да. А кто же были придворные у коронавируса? Тоже такие же вирусы. Лохматые, рогатые, один противнее другого. Кто лохматый? Вирусы другие. Какие? Которые... Ну, у них, видишь, какие есть волосики всякие, борода вон на Ага. голове. Зубастые. Они ими цепляются у нас в организме, передвигаются. Да, чтобы удержаться. А мы так в носик капельки покапали и смыли их оттуда, да? Да. И все, и вирусы в салфетке. Вчера компот в мультике сказал, может, микробы живут в унитазе? В унитазе, конечно, живут в унитазе микробы, там грязно. Поэтому унитазы моют часто, чтобы их там не было. Микробы живут везде. Где больше, где меньше. Алиску нельзя купать, голова такая уже, Кость. Может, уже сегодня можно, температуры же нет. Что? У меня там болит. Кашляет, видишь? Язычок болит? Покажи. Дай посмотрю, что там с язычком. Ну, кашляет. Да, что-то красненькое у тебя сбоку. Не знаю, Алис, пройдет. Ура! Обрадовался коронавирус. У Феди посижу, потом к другим ребятам отправлюсь. Щекотно стало у Феди в носу. Он как чихнет, вирус как вылетит пулей. Да не тут-то было. Федя рот и нос салфеткой прикрыл. Вот и не попал наш вредный вирус к ребятам. В салфетке запутался. Видишь, как важно, когда чихаешь, закрываться салфеточкой, никого не заразишь. Или в локтик можно чихать, вот так смотри. Сгибаешь локтик, и в него так чих, и тогда ни на кого не полетит. Да. А салфетку, ту, в которую Федя чихнул, он в мусорный... Кто Федя? Федя, мальчик Федя. Который заболел. Да, которому Это вирус... мальчик Федя. Ну да, это, наверное, он. Салфетку ту Федя в мусорное ведро выбросил. И руки потом вымыл с мылом. Так в тот день коронавирус никого не заразил. Посмотрите, как теперь купается у нас Алиса.
Конечно, она купается дома без купальника. Да что ж это у нее все тут поплыли шампуни. Без купальника купается, я надеялась, чтобы вам заснять. Но суть в том, что она рассматривает игрушки под водой и ныряет с маской дома. Доктор мне сказал, что купать Алиску можно. Вот, поэтому мы ее в тепленькой водичке отпариваем. И вылезать не хочет. Вынырнула и тут же занырнула. Кто там кого съел, Лисюш? А? Кто кого съел? Ты его съела? Ты акула хищная. Вот такая выдумщица. Блин, я только что случайно к стиралке дотронулась, она меня так ударила током по ноге, что я аж отпрыгнула. У нас стиралка бьется током. И, между прочим, стоит она в положении выключено. То есть, не должно такого быть. Вот здесь вот я притронулась к ней. Вот в этом месте. И меня конкретно ударило. Алису принесли из ванны, она говорит, что не может выбраться из полотенца и стала червячком. Да? Ты червячок? Говорит, сфотографируй меня, какой я червячок. А ну попробуй встать или сесть. Никак? А перевернуться у тебя получилось? Червяк хочет к малышке. К малышке? Это же не малышка, это Маха. О, получилось сесть.